Миллионер в тот день вернулся домой без предупреждения. Зайдя на кухню, он остолбенел. Перед глазами горничная купала его маленького сына прямо в раковине. Ребенок радостно плескался и громко смеялся, а на лице горничной сияла нежная материнская улыбка. В груди мужчины вспыхнул гнев. Что это? Разве это ее обязанность? Но в следующий миг его взгляд упал на сына. Тот светился счастьем, глаза блестели от радости. И тогда миллионер понял, ни роскошный особняк, ни дорогие игрушки не подарят ребенку такой искренней теплоты. Он глубоко вдохнул и осознал. Горничная не просто служанка. Она дарит его сыну то, чего не купить за деньги — заботу и любовь. В тот момент он решил доверить ей самое ценное. Подписывайтесь на наш канал. Впереди еще больше историй, которые тронут сердце